Разложил костер на корнях, вышли у живой сосны сердцевину. Разложили костер на корнях и вышли у живой сосны сердцевину. Кто, не знаю, дерево с тяжелой кудрявой головой, необъятной жизненной силой, держалась на треть древесины, уродливо лишенная гордого упора и равновесия. Было очень тихо, обреченное на медленную смерть, дерево молчало. Несомненно, оно знало, что ему сделали, и окружившие его товарищи молчали. Было неприятно и тяжело видеть выражение этого головы с могучими сучьями, как тяжело видеть среди жизни очень здорового человека, которого временно отпустили, но через срок неизбежно назначено повесить. И он это сам знает в окружении, жающие и все молчат. Назад шел вырубкой. Злобишься ли ты, лес, когда вершины, что привыкли ходить в небе, слушать сказания и созвездий и баюкать облака, падают, этими скверняются человеком. Нет, ты перерос возможность злобы. Я и так же перерос мою злобу, но мне очень тяжело.